идите в Данию гулять, в Данию убийства, в Данию злодейства, в Данию трагедии у каждого семейства. Будут вас травить, призраком пугать, не ходите, дети, в Данию гулять. Ну, папочка с придворными уснули вечерком, а дядя Клавдий папочки с бутылочкой бегом. Вот он медленно к папе подходит, яд смертельный в бутылке разводит, прямо в ухо заливает, и бегом в своем покое убегает. Папа в муках умирает, грустно музыка играет. Вот так дяденька, добрый дяденька, дядя маму вызывает и к сожительству склоняет. Вот ведь дяденька, милый дяденька, свои руки в власть хватает и на троне восседает. Вот, блин, дяденька, эки дяденька, плачет Гамлет по отцу, скачут слуги по дворцу, слезы по полу текут, люди с тряпкой бегут. А мамаша-то, мамаша, ты забыла про папашу? Но вот только милого Клавдия целый день целовала, нагладила, полюбила, как коза, растопырила глаза. Что такое, почему? Гамлет грустный, не пойму. Но случился в Эльсиноре шум и гам. Бродит призрак в Эльсиноре по ночам. Храбрых стражников пугает, на убийство намекает, хриплым голосом кричит, а из уха ясторчит. Стражник на посту стоял, привиденье увидал. Куда? Куда? И откуда? И куда? Только Гамлет не боится мертвеца, рядом с призраком садится у крыльца, начинает с ним беседовать, да про смерть отца выведывать. Призрак папа говорит: брат мой, мать твою ядрит. Анатромный Клавдий весело сидит, и народу, и народу улыбаясь говорит: проходите, раздевайтесь, я вас пиром угощу и о бракосочетании с королевой извещу. Тут-то гости прибегали, все бокалы выпивали, а английские послы напились, как ослы. Нынче Клавдий с королевой поженились. Замку Эльсинору ехали актеры, тря-ра-ра, тря-ра-ра, развлечили для двора. Гамлет сразу в гримерку заходит и коварные речи заводит. Покажите-ка, актеры, спектакли, чтобы Клавдий и Гертруда заплакали, чтобы убийства они устыдились, чтоб сквозь землю они провалились. Нам не надо шоу Бернарда, Кальды и Мольера не надо, нам не надо трамвая желания. Покажите нам кровь и страдания, нам не надо ни Отелло, ни Яго, а сыграйте нам убийство Гонзаго. Вот актеры на сцене играют, и Гонзаго на бис убивают. А Гамлет помешанный в ложе сидит, на дядю и маму он зорко глядит. Смотрит дядя на артистов, ай-яй-яй, видит, что-то тут нечисто, ай-яй-яй. Кто артистам рассказал, рассказал, как он брата убивал, убивал? А пьеса все дальше, а пьеса все круче, а в пьесе король самозванцем замучен. Говорит тогда Клавдий Полонию: надо принца отправить в колонию. Что-то Гамлета сильно заносит, может быть, он от армии косит. Я ведь, если захочу, даже денег заплачу. Надо Гамлета везти, за границей извести. Ну вот, поглядите, а нет, погодите. Королева выходила и сыночку говорила: стыдно Гамлету реветь, ты же принц, а не медведь. Как он кинется на мать, как давай ее ругать за предательство, за похоть, за измену, вред.
упрекать. Погляди-ка на себя. Ай-яй-яй, что за похоть у тебя? Отвечай. Только вдруг из-за ковра донеслось тара-ра. Гамлет весь насторожился, за оружие схватился. Достает он вдруг топор из кармана, разрубает им ковер из рана. Тут какой-то старичок скрикнул, умер и молчок на бочок. Слуги задрожали, в обморок упали, стража от испуга скушала друг друга. Бедный Юрик помер от колик, а Офеля вся дрожа так и села на пажа. Ах, Офелия душа, будто нимфа хороша, нимфа к озеру пошла, нимфа смерть свою нашла. Вот по озеру Офелия плывет, вся раздулась, будто старый бегемот. Ох, нелегкая эта работа, доставать из воды бегемота. Стали в саванны ее заворачивать и ногами вперед поворачивать. Лаэрт, что Офелий брат, страшной смерти сестрицы не рад. Я того, кто с нею был, не прощаю. Я того, кто с нею был, повстречаю. Я его на дуэль позову. На дуэли ему пасть я порву. Не стерпел Гамлет, заревел Гамлет. На злого врага налетел Гамлет. Вот ракиры взяли в руки Гамлета, Гамлета, фиксовали по науке Гамлета, Гамлета. Друг от друга полк надвигается, друг от друга вжик разбегается. А это не шутит, перед Гамлетом шпагой отравленный крутит. Шпагу острую Гамлету в тело вонзает, и в Гамлета яд попадает. Гамлет дарит, что принц, а не хнычет, он лаэрт ошкожённый хнычет. Подбегает он к врагу, шпагу поднимает, и ему на всём скаку сердце протыкает. Сразу стали соперники корчиться, помирать-то, конечно, не хочется. Вот лаэрт лежит, приставляется, ну а Гамлет-то не унимается. Умирая, холодея, королю он подскочил, и злодея, и Клавдея острой сталью замочил. Он пронзил его отравленную шпагою, как рулон с туалетной бумагою. А Гертруда-то, Гертруда-то рвалась до сосуда, и глотает, и лакает ядовитое вино, и не знает, что отравлено оно. Гамлет криком кричит, ты не пей вина, а Гертруда молчит, умерла она. Ах, отравлено вино, да-да-да, королеве не смешно. С ней беда, и сказала скалка. Мне Гертруду жалко. И сказала чашка. Померла бедняжка. И сказали ложки. Протянула ножки. И сказали утюги. Яд подсыпали враги. Много крови тут пролито. Вызывайте Айболита, потому что Айболит всех героев исцелит. Вдруг откуда ни возьмись, из-за плюшевых кулис выбегает Айболит и смеется, и кричит: «Привет всем жителям!» И те, кто собрались уже умирать, вскочили и весело стали плясать. Да здравствует, здравствует все доктора! Приехал, приехал, ура, ура! И бежит Айболит королеве, операцию делает в чреве. То-то рада, королева принца мать. Нету яда, нету яда, нужно прыгать и скакать. И бежит Айболит за полонием, исцеляет его благовонием. Айболит в него касторку вливает, и полоний на глазах оживает. А доктор Лаэрт украдкой угощает большой шоколадкой. А Гамлета гоголем, Гамлета моголем, гоголем, моголем, гоголем, моголем, гоголем, моголем почит. А утонувший Офелий отвязал на дно две гантели. Вместе с Гамлетом Офелия пляшет и тяжелыми гантелями машет. И бежит Айболит к самозванцу, и делает клизму по танцу, и бежит в стену. И розу к ранцу.
Францу и Фортенбранцу. А для полного счастья конца вызывает доктор призрак отца. Ухо ваткой причищает, с того света возвращает. Пах за руку берет и на трон его ведет. Я тебя освободил и злодея исцелил. А теперь, как говорится, предлагаю помириться. И с убийцей король побратались, и друзьями навеки остались. Тут Горацио в присядку пошел и запрыгал, как козел. До софитов он подпрыгивает, добрым зрителям подмигивает. Ах,